Росія застосувала нову зброю. У Києві лунають вибухи. Тривогу не оголошували. Місто затягло димом, є постраждалі. Докладніше про причини і наслідки вибухів розповім за мить. Ви на Фабриці новин з вами я, Наталія Мартинюк. У Києві посеред дня пролунали вибухи. При цьому повітряну тривогу у столиці не оголошували. Вибухи сталися у Дарницькому районі, у мікрорайоні Бортничі. Столична влада заявила, що попередньо здетонували касетні боєприпаси, розкидані під час нічної атаки шахедів Київ. У ніч на 1 травня в області працювала ППО. Вона збивала ворожі дрони камікадзе. За словами очільника Київської ОВА Миколи Калашника, обійшлося без постраждалих та уражень критичної інфраструктури. Проте атака не минула без наслідків. Зокрема, у Бориспільському районі уламка збитого БПЛА впали на покрівлю приватного будинку. Спалахнула пожежа. Ще 11 приватних осель та магазин зазнали пошкоджень. У Броварському районі, через падіння уламків збитого дрона, загорілися господарча будівля, а також гараж. Крім того, понівечило фасад приватного будинку і автомобіль. Водночас у вишуродському районі спалахнула трава, полум'я оперативно загасили. Наразі після детонації касетних боєприпасів у Дарницькому районі вже відомо про перших постраждалих. До лікарні забрали одну жінку похилого віку. Про це повідомив Віталій Клочко. Натомість керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко радить не поспішати з висновками. каже, точна причина вибухів поки невідома. Цитую: щодо шахедів і наслідків по вибухівці на Київщині. згодом інформації буде більше, поки працюють піротехніки. Необхідно зрозуміти, що це і зробити висновок, пояснив Коваленко. Очільник МВА Тимур Ткаченко уточнив, що у Дарницькому районі загалом пролунали близько десятка вибухів. Вони сталися у лісопарковій зоні, проте дим від пожежі видно на весь район. Ще один вибух пролунав на даху житлового будинку. Там пошкоджена покрівля. На місці працюють сапери, рятувальники, а також медики. Наразі з'ясовують достовірну причину вибухів. Заважу, що Київ досі не оговтався після цинічної російської атаки 24 квітня. На руїнах знищеного будинку у Святошинському районі попрощалися із Анною Поліщук, дружиною воїна, яка загинула внаслідок удару окупантів. У жінки залишилися півторарічна донька та чоловік. Олександр, військовослужбовець, який 2022 року потрапив у російський полон, через що частково втратив зір. У момент удару він встиг прикрити собою доньку. Згодом їх дістали з під завалів. Дружина померла вже у краті швидкої. Загалом від російської атаки загинули 13 осіб. У КМДА вже повідомили, що виплати постраждалим розпочнуться до кінця цього тижня. Мешканці чиє житло було пошкоджене або знищене, подали 46 заяв на компенсацію оренди житла по 40 тисяч гривень. Крім того, 618 жителів звернулися по одноразову матеріальну допомогу у 10 тисяч гривень. Якщо США не передадуть Україні нові системи ППО і ракети до них. а Россия збільшить интенсивность обстрелов, то пролеты у местах станут больше. Про это військовий эксперт Олег Стариков. Он пропускает, что у травні оккупанты могут нарастить и удары. Сейчас на первом месте стоит политическая составляющая російсько украинской войны. И Белый дом, конкретно президент Трамп, сейчас как основной посредник ведет переговоры для того, чтобы закончить войну ну, дата была 30, может быть, 9 мая. Это такой ефрейторский запрос. Если после того, как если удастся решить эту проблему политическую, то в принципе, я так думаю, особого особого особых увеличения большого комплекта пусковых установок нам особо не понадобится. Это первое. Почему? Потому что тогда Соединенные Штаты Америки будут берут за, для в отношении нас, они хотя это не прописывают, но будет экономическая безопасность, политическая безопасность. Здесь вопрос такой. А если война, если переговоры будут сорваны, они не сорваны после лондонского вот лондонского, это, они не сорваны, они передвинуты, они приостановлены то тогда эскалационная составляющая после 30 апреля на майске будет возрастать. В принципе, Кремль показал, что если политически не будет решено украинский кризис, то все перейдет в эскалационную составляющую, связанную с нанесением воздушных на воздушных ударов в рамках воздушно-наземных операций. Вы меня спросили, хватит ли у нас ракет? Не хватит. Почему? Потому что этих ракет не хватает и у стран, у которых стоит на вооружении данные системы противовоздушной обороны. Хочу сдать да, маленькую справку. Дело в том, что комплексы Петрюк выпускают корпорация... Боинг Мартин, если мне память не изменяет, в год где-то 20 до 25 штук. При этом очередь стоит от 5 до 10 лет. Это по, по пусковым установкам и по радиолокационным станциям. А ракеты к данным комплексам, так же самое они выпускают, их 500-600 штук в год. Японцы имеют лицензию на производство такого рода ракет, ну там где-то 100-200. Вот и посчитайте, один налет, который был, воздушная операция, которая была позавчера на Киев, значит, по, по данным, которые дал наши поветренные силы, вот посчитайте, сколько там необходимо ракет для того, чтобы, по крайней мере, уничтожить не сколько крылатых ракет, а сколько баллистик. Потому что крылата ракеты можно уничтожать с помощью ракет воздух-воздух, имея на вооружении, ну, самолеты как на у нас там Миги, Сушки, а также имея F-16 или Миражи, которые говорят, а, и, а вот по баллистике да самолеты сбивать не смогут только данные системы Пентриот. Хватит ли у россиян э, ракет для того, чтобы полностью чтобы мы выстрелили весь свой запас. Хватит. То есть достаточно... Они сейчас, они сейчас вырабатывают где-то два раза больше. Я уже цифру сейчас подзабыл, просто сейчас это уже не принципиально важно. То две, две атаки и, наш, наша, и наша система противовоздушной обороны, Петрю, останется, в принципе, без боезапаса. Заменить его другими невозможно. Одна ракета стоит примерно миллион долларов. Чтобы понимали цену, цену вопроса, связанную с защитой против, против обороны. Маленькая справка. Для того, чтобы меня периодически спрашивают, возможно ли Украине создать сплошную зону противовоздушной обороны. Я скажу, невозможно. Почему? У нас нет такого финансового, экономического и возможности для того, чтобы это все купить. У нас большая территория. Мы не государство Израиль, которое перекрыто определенным функциям. Но причем государство государстве Израиль все, все, что выстреливается, в принципе, оплачивает Соединенные Штаты Америки. Вот последний раз было удары там, большого количества пролетело на миллиард долларов и государство Израиль выстрелил миллиард долларов американцы тут же возместили и также сама ракетами возместили нам будет кто-то возмещать на одну атаку, которая стоит миллиард. Я сомневаюсь, даже богатые страны Евросоюза не смогут нам это возместить, потому что это очень проблематично, в том числе с переходом уже переходом тех этих стран и выборную кампанию. А мы сейчас кто наблюдает политику, что какие, какие партии приходят к власти, это будет проблематично. По поводу запаса ракет у России, вы сказали, что они вырабатывают, но ведь не только они выстреливают тем, что вырабатывают сами. Президент Зеленский заявил, что в последней атаке на Киев Россия впервые использовала баллистическую ракету северокорейского производства. Украинские спецслужбы сейчас проверяют эту информацию. Олег Иванович, и тут еще угроза, потому что вот Северная Корея готова поставлять России баллистику, как что у них, насколько, она, насколько, во-первых, много у них запас, большой запас этих ракет, насколько большую угрозу это несет, ну и что по разрушению, насколько действительно страшные а, эти ракеты. Понятное дело, ну, что данные... они смертоносные, но тем не менее по, по масштабам я имею в виду. Данные ракеты представляют опасность в связи с тем, что у них круговое вероятное отклонение очень большое. Эти, например, у ракет «Кинжал», у ракет x 101 или «Х-101», кто как называет, и дальше по схеме, в принципе, круговое вероятное отклонение там 15-20 метров и тому подобное. А эти, может, 100, 200, 300. То есть вместо того, если она направляет этот жилет, она направляется в цель. Она попадает вместо цели, она прилетит в жилой дом. И а, представьте, 500 килограмм тринитротолола или, или как он, динамита, естественно, разрушит все, что есть. Но мы видели, что, мы видели, что произошло да, в Киеве, потому что сегодняшний траур объявлен в Киеве, поэтому по погибшему в этом эти ракеты страшны именно в этом, что они не попадают, они бьют не по цели, а по площадям. Извините за мой, конечно, цинизм, но со военные, в принципе, циники все. Но те, само по себе, те ракеты, по крайней мере, хоть у них, опять же, круговое вероятное отклонение меньше, там гражданское, гражданское население, ну, опять же, все относительно, но несет меньше опасности, чем вот то, которое стреляет, и потом оно в другую сторону улетает. Это как вот Хама стреляет по государству Израиль. В одну сторону нацелились, она улетела в другую сторону. Но там хоть купол есть, который вот это медленно ракеты, наполненные порохом и трубы, и вот они там летят. А это серьезно, там и по разным данным от 500 до 1000 килограмм. Чтобы понимали, 1000 килограмм это если тисяча кілограмів начинка именно зречито віші это фаб, это фаб 1500 примерно как тисяча ФАБ 1500 вот такой взрыв Отакою, поэтому это штука, штука очень опасно, друзі. Як ви вважаєте, чи залишить Дональд Трамп Україну без військової допомоги на тлі посилення російських атак? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.